Здравствуйте, друзья! Ролик сегодня делится на две части. Первая сумасшедшая, вторая очень практичная. Я очень люблю сумасшедшее снаряжение, потому что про него интересно рассказывать. Вот в этом мешочке прикольном внутри находится переносной костер на газу. Итак, у нас получается из 3 пластин собирается такое подобие ветрозащитной коробочки, внутри которой на специальной пластинке также устанавливается горелка с рассекателем в виде такого, ну я не знаю, круга, тора. Подключается к газовому баллону, а сверху накладываются пористые камушки. Мы так и не разобрались, это туф или какой-то шлак, но камушки выглядят как угли издали. И когда вы запускаете газ и поджигаете вот это вот устройство, здесь внутри начинает как бы гореть костер над углями. Но угли, естественно, не прогорают, потому что это пористый камень. И конструкция продолжает работать. Вот. Совершенно понятно, что это никому в наших условиях не нужно. Совершенно понятно, что в каких-то условиях Юго-Восточной Азии, вероятно, это имеет смысл, когда люди хотят посидеть у огня, а огонь разводить нельзя. И сумасшедшим это кажется в действительности только на первый взгляд, потому что так развивается сейчас вся ситуация, например, на особо охраняемых природных территориях. Там очень любят ограничивать, например, разведение костра только оборудованными территориями, оборудованными площадками, а оборудованных площадок не делать. И тогда получается, что как бы и мы не запрещали совсем, но все равно нельзя. Может быть, мы и до этого дойдем. Но пока это сумасшедшая история. Жарить на ней ничего нельзя. Она конструктивно сделана специально так, чтобы на ней никакие там шпажки не положить. Греться от нее особо тоже нельзя, ну какой здесь будет обогрев. Хотя формально это продается как обогреватель. Но обогревать вы будете в лучшем случае улицу. Классная штука, безумная, забавная, смысла не имеет. Давайте попробуем разожжем. Ну что ж, давайте попробуем. Ну, горит. Действительно горит. Своеобразно так немножко. Неровно. Камушки должны, наверное, обгореть. Кстати, ветер ее так подзадувает изрядно. Дожили. Я греюсь перед искусственным костром. Ну, в действительности, кстати, греет не фонтан, чтобы очень хорошо. Может, камни еще как-то немножко нагреются, и получится печь-каменка. На угли не похоже. Ну, с другой стороны, костер на столе. Друзья мои, эту вещь мы обязательно разыграем на Бусти. Вот, но у нас сегодня будет целых 2 розыгрыша. И я перехожу к следующей теме, которая намного более практичная. К очень интересным системам приготовления пищи. А костер, ну, пока он нам такой не нужен. А сейчас важная и серьезная тема. Это обеспечение питания в походах в стиле Fast and Light, в соло-походах. И в этом деле фирма Fire Maple сделала очень много. В данном случае разработала целую систему готовки пищи для соло-походов в стиле Fast and Light. Хотя можно использовать в любых походах, в которых вы ходите. Я вообще хочу сказать, что туризм, он совершенно разнообразный. У каждого свой. Кому-то нужен искусственный костер, а кому-то нужны очень легкие плиточки для совершенно других задач. Вот давайте разберемся. Изначально видео появилось еще в прошлом году у нас в самом начале про вот этот вот котелочек и вот эту вот плиточку. Вместе они назывались Fire Maple Petrel.
Но сейчас целая система они разработали из 4 плиток и 2 котелков. Мне удалось, в принципе, потрогать все 4 плитки, но сегодня я представляю 2 из них. Про одну уже рассказывал. И 2 котелка. Давайте перебирать. Характерные признаки этой системы. Прежде всего, плитки все набаллонные на 230-граммовый или 110, ну или 495, но резьбовой баллон. Плитки набаллонные, то есть они ставятся только на этот баллон. Переходники для недорогих баллонов есть, но с их использованием теряется суть, низкий вес этой системы. Поэтому они в основном рассчитаны на баллонное использование. Котелки же оба сделаны из анодированного алюминия, имеют радиаторы и имеют прорези в этих радиаторах для того, чтобы установить вот эти вот плитки на оптимальную высоту, не заходя глубоко в радиатор, не далеко отстоя и делая их более стабильными, эту систему использования. Поэтому я считаю, что вот эти вот котелки и плитки – это некая легкоходская или, если хотите, ультралегкая интегрированная система готовки пищи. То есть мы все знаем системы там JetBoil и типа JetBoil. Есть более сложные еще вещи, а здесь предельно облегченная, но это не набор из просто миски или кружки и плитки. Это набор, подогнанный друг к другу и достигающий высокой эффективности. Это мы уже, кстати, проверяли на примере вот этого маленького котелка. Давайте, значит, котелки. По котелкам пройдемся сначала. Плитки я отставлю. Котелок G3 у нас маленький. Кстати, на все котелки сейчас сделаны, и на G2, и на G3, сделаны неопреновые чехлы. У меня вот только на G2. Вот. Здесь у нас размечено на 500 мл, влезает около 650. Ну, кипятить нужно, конечно, немножко меньше, чем 650. Крышка тритановая с возможностью слива жидкости, если вы варите какие-то макарошки. Вот. Для выхода пара тоже эти отверстия. Ручка фиксируется, ручка в силиконовой трубке. Все очень просто. Алюминий анодированный. Весит 157 грамм. И внутри рассчитан на размещение баллона 100-граммового. Входит и выходит. Котелок G2 имеет размеченный объем на 0,75 литра. Ну, возможно, 0,95 удастся туда залить. Что-то около литра. Но в действительности 0,75 это безопасное кипячение. Тоже тритановая крышка с отверстием для выхода пара. Носик. Да, можно наливать удобно в, например, сублиматы или сушеную пищу. Естественно, такой же радиатор, такая же ручка. Изменение только носик и объем. И он уже рассчитан на то, что в него влезает 230-граммовый. Входит и выходит резьбовой баллон. Очень круто. Соответственно, естественно, туда любая из плиток помещается, они собираются в систему. Вот, это очень хорошо. Вот, собственно, продаются они тоже иногда в системе, но выгоднее покупать отдельно, подбирая то, что вам нужно. Потому что я помню, что Petrol изначально нагружали еще огнивом, титановой ложкой. И стоило это каких-то неприличных денег. Отдельно котелок стоит намного дешевле, и плитка тоже получается, если там нет никаких довесков, тоже выгодно. К этим 2 котелкам разработаны плитки Green Peak 1 и 2, 2 модели. Одна с микрорегулятором и сложно складывающимися лапками. Вторая очень простая и дешевая. И она, несомненно, у меня в рекомендациях. Кстати, Green Peak 2 не подходит, которая с микрорегулятором, она не подходит к маленькому, только к большому котелку. А также плитка Hornet. Она стоит особняком, потому что она титановая. Она самая легкая, 48 грамм. Но у нее очень странная система фиксации лапок. Да? То есть вы должны поднять и повернуть. Потом уже открыть лапки. И все равно при использовании этих лапок сохраняется небольшой люфт. Он не имеет значения для устойчивости. Но это странное решение. Да? Потому что во всех остальных 3 плитках люфта никакого нет. Вот. Но все остальные плитки сделаны из стали, они дешевле и они чуть-чуть тяжелее. Ну, например, вот та плитка, которую сегодня я распаковываю, которая пришла в дополнение к G2, к большому котелку, это плитка Torch. Я бы, может быть, сразу ее достал, я не люблю распаковки, но прям вот такая картонная коробочка, прям идеально сделанная, прям класс, прям. Давно такого не видел, чтобы туристическое снаряжение так упаковывалось. Очень прикольно. А внутри стальная плитка.
с пьезой, что бросается сразу в глаза, с небольшой горелкой, с бортиком ветрозащиты, что тоже хорошо, и с открывающимися в сторону лапками. Вот она такая компактная, весит невыносимые 58 грамм. На целых 10 грамм тяжелее Hornet, и причем нужно заметить, что Hornet значительно дороже. Рассекатель Hornet мне напоминает нелюбимую мной плитку BRS 3000. Вот здесь все очень гармонично, интересно, такая вот хорошая плиточка. И замечу, да, что все эти плитки хорошо согласуются с прорезями в обоих котелках. То же самое, давайте покажу и на Hornet. Hornet. Раз. Hornet 2. Вот. Ну, давайте какие-то небольшие тесты проведем. В действительности у нас уже система Petrel из Hornet и G3 уже хорошо, активно используется участником клуба Андреем. Он брал ее в Хибины, он брал ее в Дагестан. И вот она себя очень хорошо показала именно в таком режиме соло-похода. У нас уже есть данные, соответственно, по расходу газа с этим котелком. И поэтому на торч мы можем поставить маленький котелок и сравнить с Hornet. И поставить большой котелок, просто посмотреть, сколько получится. Ну, а потом мне было бы интересно устроить ветровой тест. Но ветровой тест не плитки отдельно, я ее уже делал с Hornet в отдельном видео, можно посмотреть, а ветровой тест системы вместе горящей. Я возьму пенку, подую на стоящий котелок, на работающей плитке, посмотрим, как она сопротивляется. Вот такие тесты, поехали. Уточню, 600 грамм. На 600 грамм размечен баллон. Ход, кстати, не очень большой регулятора. Все, время пошло. Мне пришлось переснять все тесты из-за того, что условия менялись. Я сделал это в стерильных домашних условиях, чтобы можно было сравнить результаты прямо на картинке сейчас. У Hornet вот такой ход. Это за счет плитки. Простой ветровой тест. Пендалем. Немножечко дуем. Сначала так слегка. Ну, держит. Держит. Вот. Давайте еще разок. Насколько сильный. Слушайте, хорошо держит. То есть самый сильный, конечно, задувает. Да нет, вот сейчас не задувает никак. Вот. Очень хорошая ветроустойчивость. Итак, получается у нас с вами, что есть выбор плиток. Одна подороже, но полегче. Это Hornet. Одна с микрорегулятором для прохладной погоды. Это Green Peak 2. И две последние подешевле. Green Peak 1 и Torch. Torch показал самые медленные результаты, а Green Peak 1, наверное, будет самой быстрой плиткой, потому что она самая мощная, но и самая высокая по расходу. Green Peak 1 есть у участника клуба Александра, и он планирует с ней провести свои тесты. Посмотрим, что получится. У него на канале будет отдельный ролик. Я же со своей стороны могу сказать, что этот комплект позволяет вам выбрать удобную для вас плитку и удобный для вас котелок для ваших условий путешествий. Для соло-походов больше подойдет, наверное, маленький котелок, а, например, для походов вдвоем котелок побольше. Но если кто любит пить много чая, может быть, котелок побольше вам подойдет. Самый легкий вариант будет весить 205 граммов.
плитка Hornet и котелок G3. А самый тяжелый Green Peak 2 плитка и G2 котелок 279 грамм. Мне кажется, что это вот прям очень хорошие цифры для подобного решения. Системы очень активно уже используются по всему миру. Вышло множество обзоров их. И я очень рад, что мне удалось рассказать о системе Petrel еще очень давно, а сейчас рассказать вам о всей собранной системе, которая есть у Fire Maple. Ну, а теперь давайте самое важное – розыгрыш. С одной стороны, вот этот прекрасный, но не очень нужный переносной костер мы разыграем на Бусти. Кому интересно, вот у нас там вообще хорошо и интересно на Бусти, но иногда я там сумасшедшие вещи разыгрываю. G3 с Хорнетом отправится к своему хозяину, который с ними ходит, а G2 с неопреновым чехольчиком и с плиткой торч отправляется новому хозяину, кому-то из вас. Я очень рад, хотя я отрываю от сердца эту систему, она мне очень нравится. Я очень рад разыграть ее между вами. Поэтому для того, чтобы поучаствовать в розыгрыше, вам нужно быть подписчиком нашего канала. Неважно, это YouTube, Рутюб или ВК, или Дзен. И пройти в Телеграм, где тоже нужно быть подписчиком нашего канала в Телеграме. И сделать перепост любого из роликов в любых своих соцсетях. После этого просто кликнуть на кнопочки «Принять участие» в Телеграме, там, где будет розыгрыш. Ссылка в описании ролика. При розыгрыше нет необходимости писать каких-то дополнительных комментариев. Нажать кнопочку достаточно. А через неделю, в пятницу утром, робот объявит, кто выиграл. Желаю вам всем удачи, желаю вам всем хороших походов и до встречи в поле.